В лазурном небе ноября затишье было. Казанской Божьей Матери был светлый день. Береза с ветром ветвями слегка шарила, а вечер надвигался, будто словно тень. Торговый дом обсидиан стоит в безмолвии, закат лишь солнце отражается в окне. Казанской Божьей Матери все удовольствие, и праздник день единству светлый в ноябре. Кусты шиповника, о нем слагал я песню, его действительно печальный вид уже, и кое-где плоды шиповника лишь теплют багровый темный цвет, свисая в ноябре. Снег на траве еще лежит морозный белый, и на рябине черноплодного куста, на фоне неба голубого ягод спелых, листочки ёшты зеленеют с октября. Они зеленые будут еще в морозы, и цвет зеленый листьев долго будет жить. Последний лист упал, кружась цветки березы, упал он на поверхность лужи, так и быть. Гитамис и обсидиан закат вкушают, Казанской Божьей Матери уходит день. Еду свою под вечер Васька доедает, как никому ему стереть всю базу в тень. Береза тихо в суете одна скучала, да лето распрощалась она с листвой. Казанская с закатом вместе уплывала, включился свет на территории ночной. В районе ТЭЦ диск золотистой лунной вышел, все небо в звездах, наступает скоро ночь. И Васьки лай на территории я слышал, собаки вторили соседние точь-в-точь. А лунный диск по небу плыл, как не бывало, над зданием гитамис и обсидиан. Казанской Божьей Матери след затеряла, и день народного единства лик мерцал. Плыла по-прежнему луна в ночи по небу, березу озаряла светом золотым. Машины по дороге ослепляя едут, а ночь бродила по кольцам пустым.